Всем привет, я Нукс. Это завтрак на бегу. Собираюсь на работу. Бегом. И мои любимые бутеры. Это я доедаю консервы с капусткой и перчиком в майонезном соусе намазка. Там у меня горчичка и кусочек грудиночки. Я так не особо хотела заморачиваться. Здесь у меня морковка корейская и немного вареной свеклы с кунжутом и бальзамиком. Пью кофе, хотя что-то кофе, наверное, сегодня не надо, какая-то магнитная буря, не очень хорошо себя чувствую. Вот он возраст, да, как подкрадывается. Начинает болеть в разных местах, о которых не подозревал. Продолжаю читать Пелевина, прям уже так ближе к концу. Вот, у меня, конечно, бывает вопрос, что курит Пелевин, но в этой книжке он прям нормально так накурился, я скажу. Курение всего, чего бы ни было, это вредно, помните, да? Книжка, кстати, 18+. Как такового развития сюжета нет. Он описывает устройство системы, в которой живет наш главный герой, и его творчество, как оно рождается, как оно происходит, как взаимодействуют люди в сообществах, а конкретно гендерные вопросы. Вот. Это, конечно, интересно, но иной раз мне хочется всхрапнуть. Прям так нормально всхрапнуть. Представляю, еду в метро и заснула с храпом таким в середине куска текста. Вот. Продолжается цветение в моем огороде. Вот цветы пришлось убрать, к сожалению, они завяли. Всему приходит конец, да. И мы тоже завянем, как эти подкрашенные хризантемы, которые стояли вот здесь. Вот спасибо им, что они украшали нашу жизнь. Да, немножко философии. А вы о чем думаете по утрам, когда просыпаетесь? В полухорошем настроении, в полусознательном состоянии? Вот. Я начала снова заниматься йогой. Где-то месяц у меня был перерыв, все болит. Вот. Не знаешь, где стрельнет в следующий раз, но я прям так в боевом настрое, потому что все-таки йога очень сильно подтягивает тело, повышает настроение и вообще делает тебя бодрее. Так что рекомендую. Пишите, ставьте лайки. Внизу есть мои соцсети, на которые можете подписаться, чтобы выйти на меня. Пишите ваши вопросы, идеи и так далее. Кстати, у кого есть огород, что вы делаете, чтобы огород на окне, что вы делаете, чтобы ваши домашние, так сказать, питомцы не вяли. У меня почему-то погибло 2 перца. Вот, в горшочке. Может, мало света, может, я их залила, не знаю. Пишите ваши комментарии по этому поводу. Всем пока-пока, хороших книг и вкусной еды.